В Киеве, Харькове, Валеве, но реально я как глава национальной полиции, это моя первая присяга. Поздравляю. Ужгород, Мукачево, Закарпатье. Сегодня 250 полицейских, они будут на службу, защищать родину, защищать правопорядок. Это, это очень важно. И вы знаете, эти ребята, я сейчас смотрю на них, они такие чистые, они такие нормальные, хорошие, абсолютно готовы служить украинскому народу. Самое главное для меня, для, для них, для всей нашей команды, это защищать государственные интересы. Мы будем делать все, что возможно. Что дальше ждет нас столице? А, сейчас у нас около 6 тысяч патрульных Большие города вы, знаете, Мы открываем еще там 3 города а В декабре, еще в январе Открываем где-то около 19 городов Скоро у нас будут 10 тысяч патрульных полицейских Но, вы знаете, что 7 ноября У нас 6 ноября милиция уже переставала существовать, и э, родилась национальная полиция, сейчас параллельно идет э, процесс переаттестации, который тоже дойдет э, до Ужгорода, до э, Мукачева, Закарпатья. Я думаю, что у нас в государстве будет самая современная, самая хорошая и самая чистая полиция, которая служит народу Украины. Спасибо.